Так, ребят, Mitsubishi L200 или Mitsubishi, Вась, как правильно? Карчер? Карчер. Короче, ну здесь 3 поинты смазаны. Ладно, это не суть. Короче, мотор 4D56. Приехала машинка с проблемой, что трещит что-то в моторе. Там была тут произведена куча всяких мероприятий. Ни хрена мы не нашли. Сняли ремень привода балансирных валов. Вот его сейчас там нет. Ну вот вообще, как бы мы его сняли, запустили двигатель. Идеальная тишина. Вот сейчас мы его запустим. Вы услышите, что он работает хорошо. Потом мы поставим обратно ремень и снова запустим. И послушаем сейчас, в чем разница. Так, мы запустили двигатель. Вот так вот как работает. Тоненько. Мягенько, так хорошо. И сейчас мы поставим ремень обратно и послушаем опять. Так. Все, вот, ставим. Так, ребят, час X настал. Вот он с балансированными валами. Вот такой вот звук. И, кстати, очень много похожих звуков в интернете, вот пока YouTube там изучал. Не знаю, на этом как бы наше полномочия все. Как говорится, никогда такого не было, и вот опять. Но если кто-то вообще располагает какой-либо информацией по этому вопросу, не очень хочется разбирать сейчас мотор, искать то не знаю что. Но проблема точно с балансиром, который с правой стороны по ходу движения автомобиля. Ну и обычно с правой, так все говорят, я не знаю, тут дело не в том, что... Короче, тот, который крутится в обратную сторону через паразитную шестерню. Так что, ребят, если кто-то знает, что это такое, пожалуйста, ниже в комментариях оставьте хоть что-нибудь там, намек какой-то, я не знаю, мы уже как бы, ну, пока решили, что оставим так, потому что хозяин поездил без ремня и сказал, что очень сильная вибрация, ездить так не могу. Машина на автомате, кстати. Много у нас знакомых, которые на механике машины, да, то есть проблем особых не ощущают. В этом случае здесь четко хозяин сказал, что возвращайте обратно ремень, короче, на место. Поэтому будет машина пока с таким звуком ездить. 1,5 года или сколько он сказал, там, я не знаю. Ну, это мы, конечно, про другой стук с ним разговаривали, оказалось. То есть, изначально он попросил нам сделать, чтобы не трещало, а оказалось, что трещало вообще все в другом месте. Так что вот так. Если есть какая-то информация. На этом подфиналем. Всем пока.